В этом видео вы, возможно, узнаете, как сделать такой же голос, как у этого кота и этого Внимание, медведя. анекдот! Невозможно, а точно. И я вам покажу и расскажу, как добавить потом этот голос в ваши видео. Для начала мы переходим по ссылке из описания в Telegram бота. Регаемся в нем и проходим капчу. Выбираем вкладку «Сталкер», «Бандит» и пишем свой текст. Я покажу, как именно я добавляю этот голос в видео. Для меня этот способ удобный. Пользуясь вот этим вот приложением, делаю запись экрана с этим звуком и после добавляю в программу для монтажа. Пользуюсь я капкутом, потому что он простой и удобный. После я выбираю видео с медведем или с каким-то другим персонажем и убираю звук. Затем добавляю видео с этим звуком, который мы создавали. Разделяю звук с видео вот этот а, вот вот этой вот кнопкой, да. И подгоняю под персонажа. Это видео было создано по множественным просьбам людей, так что как-то так. Если это видео было вам полезно, поставьте лайк и за старание, да. Ну а на этом у меня все. Спасибо за внимание и всем. Алло!